Ну что, друзья, товарищи, голова работает, а руки делают. Посмотрите, какую чудо-вещь я соорудил у себя дома. Искусственный камин, который хуй отличишь от настоящего. И он встроенный в шкаф, в гостевой. Вот, пожалуйста, ребята, камин своими руками. Обычная пленка из фикс-прайса, самоклеющаяся. Вот эта вот стенка верхняя. И здесь, ну, вот эта арка, буква П. Это сделано из картона, который обклеен внахлёст. И с обратной стороны, изнутри тоже обклеен этой пленкой. Здесь просто на мебель приклеено, здесь на обои на стену приклеено. Между шкафчиком и стеной было расстояние, как вы можете заметить. Это все я тоже залепил пленкой. Сюда положил пока что временно вот такие веточки. Потом я более такие настоящие дрова и обожженные хочу положить. И также можно сюда положить еще, поставить можно какую-то темную чашу и свечки. И будет вам, бляха-муха, настоящий камин у вас в квартире. Кому нравится, ставьте лайк.